наконец-то, Ники! Как дела? Ты серьезно? Пусть позвонят мне после операции. Конечно, поезжай. Рики всегда приходил к вам на помощь. Дьявол в деталях, дружище, сработало! Атлантик Сити, жди нас! Что у нас? У Рики снова рак. Почему у него всегда рак? Чтобы все переживали? Да, мы попали прямо на мировой чемпионат. За Рики Станики! За друга, которого нет. Mm. Мой сын родится на 6 недель раньше. Я тоже родился раньше срока. Да твою! Скажите, пожалуйста, где вас носило? Мы обзвонили все больницы и нигде не слышали про Рики Станики. Но это всего лишь одна ложь. Которую мы повторяли много-много лет. Если правда всплывет, моему брату конец. А может, наймем актера, который сыграет Станики? Жесткий рот. Пародист рок-звезд без цензуры? Это целое представление, полное перевоплощение от макушки до причиндала. Я так рад вас всех видеть, у меня аж привстал. Это очень плохая идея. О, господи. Я резко бросил пить. Рики Станики в завязке, так ведь? Ой, рот. Это не то, что ты думаешь. Просто моча. Просто признай, что Рики Станики не существует. Эй, Мишпуха! Станики! Да! Это Тед Саммерхейс, мой босс. Тед, рад знакомству. Отличный костюм и саженцы. Саженцы? Недавно волосы пересадили. Это свои? Ну все, нас уволят. Вечерок что надо, да, ребят? Мне очень понравился ваш друг Станики. У этого парня стальные яйца, это сразу видно. Я его нанял. Прекрасно. Вы сказали... Извините, вы не могли бы повторить? Глаз с него не спускай. Я не только пропустил рождение сына, но и позволил порнушному Питеру Фрэмптону его почикать. Готово. Станики, ты невероятен. Шоу закончилось, Рок. Я Рики. Рики, Станики не существует. Ни работы нормально, ни друзей. Зато теперь у меня все есть. Вы мошенник, сэр? О чем это она? Надо от него отделаться. Каждый раз, когда он хочет подчеркнуть свою мысль, он словно невидимый хрен сосет. Поддержать. А теперь я будто яйца хватаю. Мастерами дубляжа не рождаются. Мастерами дубляжа становятся. Критики не пугаются. Переводы точны, все сбудется.